Драматурга называется писатель. Где актеры? Актеры где? Товарищ милиционер, нас испили, нас испили! Товарищ милиционер, нас испили! Разберемся, Разберемся я сказал! <связать> так, кто вы по профессии? Мы известные писатели. Серьезно? Это вы написали обожженной зоны? Нет. Какие же вы и известные? Так, как вас зовут? Меня зовут Виктор. Виктор. Меня зовут Виктор! Меня зовут Коля. То есть не Я Коля! Значит, это был один из тех вечеров, когда делать было нечего. Солнышко в своей лучистой лапки хваталось уже за горизонт, пройточи. Я и мой друг Виктор отправились в путешествие по жизни. Несмотря на все, на весь ужас этого человеческого бытия. Это все не то! Это по существу! Смерка. На нас слушал четверо звереподобных скустков села! Хулиганы! Да! С чего С Маяковского. В смысле? Но мы процитировали не Маяковского. Что вы им сказали? Что, сволочь, захотел денег трудовых? Не денег тебе, а махать и забыли в этом районе. Мы искали музку. Что? Вау. <свят> Все. Нет. Нас бродит гордый дух студентства. И нет покоя нам. Уюта нет. Я посажу вас суток на 15. За что? Ведь не декан. Я просто мент. А мент вообще-то больше, чем поэт. Да <свят> ладно.